Привет, с вами Милана Плач. Сегодня мы будем делать плачное. Заходим. Беда, ладно, посмотрим. Сначала убираем стул. Так. Пойдемте дальше. Так, потом пока вот это снимается. Убираем. Можно плакать? Я хотела янтовый, а там не было этого. Ничего.
Питомец пока что... Так, все, я просто вещи собрала. О, золотой. Зачем я собрала это? Мне же там нужно. Там одна вещинка. Я не могу. О, маловина. О, молодец. Я знаю, что я молодец. О, самолет. Сдала. Это я все соберу. Так. Все. Извините за посторонние звуки. Это моя сестра из моей какой-то страны. Что это? А я тоже знаю. А кто ты? А кто ты? Какое шоколад поставила? Так, я здесь не запомнить. Так, я очень быстро приеду. Там я спиду. Я хочу ленту, но мне не надо столько денег. Мне надо. Лабелы. Знаете секрет? Сейчас подвязаю. Здесь два секрета. Лабиринт. Я боюсь туда уже идти. Я навсегда... Блин, мы упали. Постоянно доктор прыгнул. А еще один секрет покажу вам. Вот. Если лилают веси, и можно здесь посидеть тут. И здесь нельзя сидеть в зале. Ладно, я пойду обратно. Это мне сильно ругали. Вектор стол. Ладно. Слушайте. Девочка здесь тоже. Здрасте. Но на другой мы себе... Какая у меня уже козинка? Я закончила.
Вы говно. Не вы,